Здравствуйте, мои дорогие и любимые, с вами снова канал Элайф. Наконец-то я выпустила видео на Элайф. Сегодня у нас с вами замечательная тема. Как относится к вам человек сегодня, которого вы здесь загадали? Ну или что к вам человек сегодня чувствует? У нас с вами будет 3 позиции. Напоминаю, что видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите. Даже если оно записано много лет назад, вы его нашли на просторах интернета, и значит, оно актуально для вас прямо сейчас. Гадаем мы у озера, поэтому у меня нет здесь обозначающих знаков. Но перед вами 3 карты. Я думаю, что 1, 2, 3 несложно будет определить, какая для вас. Вам нужно загадать человека, спросить, как он к вам относится или что он к вам чувствует. И потом перейти на свой тайм-код. Все очень просто. И те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, а потом уже переходите, да? А мы начинаем. Начинаем с самой первой позиции. Наша первая карта. Что человек вам чувствует сегодня, тот, кого вы здесь загадали, или как он к вам относится. Так, ну здесь выпала у нас карта повешенный. Повешенный – это карта, которая показывает некое охлаждение на самом деле в отношениях. Это во-первых. А во-вторых, она показывает жертвенность. Ну, то есть, такой человек может считать, что он либо пожертвовал чем-то ради вас, и это было не совсем оправдано, или если вы пожертвовали чем-то ради него, и, мол, зря ты это делаешь, да? Зря ты ради меня вот что-то делаешь хорошее, я этого не совсем достоин. То есть человек может испытывать по этой карте комплексы неполноценности, нелюбовь к себе. А если человек не любит себя, то он не может, по-настоящему любить еще кого-то, да. И карта показывает множество у этого человека каких-то, затыков эмоциональных, психологических травм, внутренних мучений. И вообще такой человек может считать себя мучеником. Я недостоин хороших отношений, дружбы, любви, нормальных родственных отношений. Я должен мучиться. То есть у него прям такие программы стоят. Давайте дополним. Мы здесь видим еще и 3 мечей. Получается, что не зря дополняли. Такой человек буквально грустит, переживает, мучается. Мучается он не только из-за отношений с вами, да, из отношений к вам, или там чувств к вам, что его это все вот так коробит, а вообще по жизни. То есть это человек такой пожизненный страдальчик. И, конечно, получается, что с ним очень сложно строить любые отношения. Родственные, дружеские, любовные. Любые. А почему? Да потому что у человека много было травм в прошлом, и он еще пока не может найти себя, определиться и чувствовать себя действительно полноценным, понимаете? И сейчас вообще у этого человека, может быть, что-то случилось, и из-за этого такие карты падают. То есть он, может быть, страдает из-за чего-то, да. И в том числе, может, вы поссорились, например, расстались. Тогда он испытывает к вам чувства, но страдает из-за вас. Из-за того, что вот так получилось, винит себя. Вот такая вот первая позиция. А мы перейдем к позиции номер 2. Что к вам чувствует сегодня загаданный человек или как относится? Мы здесь видим короля жезлов. Король жезлов – прекрасная карта для любых отношений. Деловых, родственных, любовных, дружеских, любых. Потому что этот человек испытывает явный, неподдельный, искренний как будто бы интерес, но он такой огненный, он страстный. Это не значит, что у него знак огня или асцендент в огне. Это значит, что им сейчас в жизни владеет стихия огня. Что это такое? Это когда человек достигает целей. Ему хочется чего-то достичь, ему хочется сделать многое, да? И человек уже много добился. И когда выпадает эта карта, она говорит об ответственности. Что человек готов брать ответственность за эти отношения, какими бы они ни были. Если вы гадаете на любовь, естественно, этот человек испытывает дикую страсть, но и ответственность. То есть это может быть именно искренняя любовь, основанная на сексуальном влечении, страсти, физическом влечении. Давайте добавим. Мы здесь видим еще и королеву кубков. Вообще, король жезлов и королева кубков, они не совсем сочетаются друг с другом, как мужчина и женщина, но у человека есть к вам как страсть, так и романтические чувства на самом деле.
Однако у вас может быть несовпадение стихий, знаков зодиака для того, чтобы, допустим, строить любовные отношения. Они могут хорошо общаться, дружить, и вначале у них, наоборот, возникает очень много влечения. Но для жизни трудно. Однако человек готов. Вот как будто бы готов, даже если у вас есть какая-то несочетаемость, несовместимость стихий, знаков зодиака, характеров, несовпадение в чем-то. Этот человек готов, в принципе, посвятить себя вам. Если это дружба или рабочие отношения, человек готов стараться ради того, чтобы наладить связь, контакт, потому что заинтересован в этой связи в любом случае и хорошо относится. Ну, такая позиция номер 2. А мы перейдем к 3-й позиции. Как человек относится к вам сегодня, на сегодняшний день, которого вы загадали, да, или что он к вам чувствует. Давайте посмотрим. Ага, здесь у нас выпал рыцарь кубков. Ну, рыцарь кубков — это такая карта любовная, да, как раз таки. Если вы загадали здесь любовные отношения, очень-очень даже вам подходит. Карта всегда говорит о том, что человек как будто бы романтически влюблен, увлечен, готов на все, обожает, и вы ему по сердцу. Если же это рабочие, не любовные, а именно дружеские какие-то отношения, родственные, ну, карта говорит о том, что этот человек как-то повышенное внимание к вам имеет, и вы ему больно нравитесь, этому человеку, как человек, да, уже как человек получается. Вот. И, соответственно, раз вы ему как человек нравитесь душевно, этот человек может быть привязан сердечно, то есть сердечный друг, или на работе, если уже хотите дружить, да, с таким коллегой, или он, ну, как бы так, готов к этой дружбе. Ну, как бы такое вот все время отношение, что человек вовлечен именно эмоционально в вашу связь, в любую. И готов помогать, там, готов что-то отдавать от себя, энергию какую-то, да. Давайте дополним. Ну, тут у нас выпал шут для любовных отношений. Это не очень хорошо, потому что человек слишком гиперувлечен, может следить за вами, вот прям интересоваться всем, что вы интересуетесь, или, как сказать, пытаться разузнать о вас, информацию получить. И это значит, что это либо начало отношений, либо их вспышка. Но это не значит, что этот человек очень серьезен. И он может быть немножко шутом гороховым, да, рыцарь, да еще с шутом. Был бы какой-то другой рыцарь, так он еще и кубковый. И в этом проблема, что человеком сейчас владеют эмоции, владеет вода. Однако, допустим, в дружбе, на работе, в родственных связях это было бы полезно, потому что человек такой весельчак, да? Он может развлекать и давать какие-то новые впечатления, куда-то звать, там, в путешествие, в интересное, там, в новые места. Это уже весело как бы. И в компании с таким человеком не соскучишься. Ну, такая позиция номер 3. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, вам понравилось гадание у озера. Надеюсь, что вы разделите со мной природу, красоту природы. Я люблю делиться, и я думаю, что сделаю сегодня ролик про это озеро еще на канале Live тоже. Поэтому всем пока, до новых встреч и оставайтесь с нами.